Всем привет! Вот все-таки долез я до своих суппортов автомобиля ZAZ Sense, Шанс в народе, кто как называет. Вот. При езде по неровности у меня создавал, слышно в салоне вот такой вот характерный звук, как будто ходовка вообще уничтожена на ухналь. Многие там говорили, да, посмотри, там сайлентблоки, стойки шаровые, все подряд. Но когда я снял колесо, первое, к чему я коснулся, это суппорта. Вот. И с одной и с другой стороны у меня вот такой вот звук. Присутствует люфт самих суппортов, и я смотрю направляйки, они подзаклинили, они не шевелятся вообще. Сейчас буду их разбирать, попытаюсь выкрутить сами направляйки, вот эти пыльнички снимать резиновые, смотреть, что там внутри. Там должна быть смазка, ремонтных я не нашел. Буду пытаться устранить этот неприятный стук, люфт чуть-чуть попроще. Вот купил уже такую себе смазочку специально для направляек тормозных суппортов. Буду пробовать. Ну и, конечно, куда же я без своего набора головок Интертула. Процесс снимать возможности нет, потому что снимаю и делаю сам. Но буду периодически записывать результат. Разобрал я уже полностью суппорт, подвесил вот саму скобу уже на пружину. Вот, хочу показать, какая беда с направляйками. Сама направляйка вроде и ничего. Ну, естественно, я еще почищу. Но вот такого вот не должно быть ни в коем случае. Это выработка сумасшедшая. Сейчас сниму пыльник, почищу все, набью мазутой. Ну и посмотрю, что покажет. Ну вот уже я все почистил, вычистил, пропшикал. У меня на ЛХВДшке есть CR40, мультифункциональное масло. Вот. И вот добился такого вот результата. Это еще ничего не набивал сюда, мазут никакой. Вот направляющие должны вот так вот гулять. Они были у меня заклинившие. Люфт, конечно, присутствует. Вот. И обязательно потом, когда начинаем собирать, я все вычистил, все попродувал, сюда ВДшечкой позадувал, все повычищал, полностью почистил вот эту вот скобу, щеткой по металлу, вычистил вот эти вот сальнички, они были тоже закоксованы. И начинаю теперь уже производить сборку в обратном порядке, как собирал, вернее разбирал, извиняюсь. Вот, сейчас сюда набью мазуты, выработки особо у меня-то нету здесь. Вот так вот туго этот сальник одевается сюда, это еще без масла. Вот в таком вот состоянии направляйка, вычистил, здесь тоже все вычистил, сальнички в этом. И обязательно собирать его, здесь есть такая вот юбочка, вот этой, которая поуже, вот так вот загоняем сюда направляйку. Но сейчас предварительно нужно смазать. Вот. И вот так вот она одевается хорошенечко. А сюда потом уже, когда набьем смазочки, тоже здесь вот есть мотай такой, одевается она сюда и будет хорошенько работать. Потом обязательно проверяем все вот эти вот скобы, подколодки.
чтобы не было трещин, согнутых, там, чтобы не выпадали. Вот у меня все в порядке. И, естественно, проверяем сами колодочки. Колодки я недавно менял, так что я их просто протру сухенькой тряпочкой и все от пыли. И там тоже сейчас все почищу и буду собирать. Собрал я уже, обратно назад поставил колодочки. Еще на что хочу обратить внимание, вот одна колодка износ чуть больше накладки, вторая меньше. Я их поменял местами. Я запомнил, где какая стояла. Я их поменял местами. Вот. Здесь все у меня хорошо работает. Теперь как бы люфта вроде как бы такового нету, но на смазку не стоит сильно надеяться. Я хочу еще подлаживать там кусочек ремня. Покажу дальше. Подготавливал болты, позачищал, попропшикивал ВДшечкой. Все. И есть у меня такая медная смазочка К2. Буду наносить на резьбы и закручивать. Все, приступаю к обратной сборке данного суппорта. Установил я свой суппорт уже на барабан тормозного диска. Вот уже у меня ничего не люфтит совершенно. Установка простая. Здесь получается под направляющие откручиваю головочкой на 14, две гайки вверху и снизу. И шестигранничек на 10. Вот получается тоже вверху и внизу. Сам суппорт в сборе отсоединяется от, здесь крепление под барабан есть. Все, установил я. Люфта нету вообще. Подтянул, все хорошо. Перехожу на вторую сторону. Так что любите свои машины, уделяйте им внимание и пускай они радуют вас. Всем пока.